Ну, я, конечно, не удержался, я забрал моторчик. Посмотреть, что же там внутри. Вот такой редуктор. На самом деле, сам моторчик получается не больше полсантиметра в высоту. Вот и как они запихали туда моторчик, не предложу. Для того, чтобы это узнать, нужно будет разобрать все шестерни. И мы тогда увидим. Так, для сравнения, так, спичный коробок. Вот для сравнения, спичный коробок кажется огромным. Вот шестерни и там углубление. Ну еще я не знаю, это, наверное, полсантиметра. Вот. Ну да, это полсантиметра сам моторчик. Ну, корейцы. Это, кстати, с корейской микроволновки моторчик. Тоже корейский, не китайский.